I say, oh, high five. Oh my god. Good. Oh shit. Was that the guy that went too far? Ходишь, ты сам знаешь, десяточку давай. Десяточку, да. Ух ты, ёпта. Ебись! Значит, красавчик снял, ебать!可怕！那一台在干嘛？病啊！北七呢，干你样呢？哇，哎，烧焦味，对啊。好可怕！Несколько сел оказались отрезаны от большой земли. Жертв нет, однако региону был нанесен значительный материальный ущерб. Водителю «шестерки», похоже, обойдется в копеечку. Как видно на кадрах, буквально доля секунды сыграла роковую роль. «Феррари» начинает движение на зеленый свет. В этот момент перекресток пытается проскочить отечественный автомобиль «шестерка». В результате ДТП получила значительные повреждения. Но куда обиднее, водителю дорогого вишневого «Феррари» мужчина не смог справиться с эмоциями и выскочил из машины, чтобы разобраться с лихачом на автовазе. Чем закончился конфликт, осталось за кадром. Вот это молодец!
用心，让老板有信心。2550-1333，2550-1333。哎，你有听过阿方师集团吗？当然，它可是全台最大的精品拍卖商。 Сейчас хорошо, я сейчас. Ёпта! Вот это да, передо мной. Z4 разбили только что передо мной. Как разворачивался через